A rainy night after a rainy day. Around midnight, the only things keeping us warm was the news coming in from Maldon. The current situation in the Maldon Islands was on the agenda of today's NATO summit, with leaders across the Western world expressing concern about recent events in the Republic of Ngova. An official protest has been lodged with Moscow, but the Kremlin has yet to react. Stay tuned, and we'll keep you updated with further developments as usual. But the best news was that the Americans were sending someone covertly to get in touch with us. We weren't sure what to expect, but it was good to know that they were finally showing some interest. We arrived at the designated rendezvous point around 3 a.m. Freeze! Hey, Victor! Call out the dogs! James? Will, let me introduce you to Victor Troska, an old buddy of mine from... well, that's classified. From way back. Viking Vicky. You should have seen this guy in action. Not anymore. It's been a long time. I'm a respectable citizen. Sure. I requested the mission as soon as I found out what was going on. Not surprised to see you in charge here. I can't say I'm happy about it. You know? It was working out for you then? Just like you always wanted? You know? I think it was. Sometimes I think about it. To settle down on a small island, start a small business. Maybe a little air company, one or two planes. Sir? Right. Sorry. Look, Vicky, we're here for you. But right now we can't get directly involved. We want to help. But we need more information first. What are you gonna do? I'm gonna stay here to assist however I can and report back. Tomorrow we'll bring a few more guys in and we can get you some gear if you need it. All through third parties. Totally deniable. I am here as a private individual. I think you understand. I know the drill. Oh, and by the way, that Tasmanian devil, is he one of yours? Don't you know him? No, he's nothing to do with us. I thought he was yours. Nobody knows. Some kind of Soviet double agent? Never mind. We have a war to fight. Just like the good old days. Just like the good old days. They have a base over there by the ruins. It's an ideal place for an ambush. In the valley, surrounded by hills and forest. They're guarding the main road, but we're going in on foot. Get in quick, wreck the place, and leave. We'll move before dawn, when half of them will be asleep. Sir! There's something going on! A war. Or didn't you notice? This is serious. The Soviets are up to something. One of our spotters has reported a group of Soviet officers converging on an old farmhouse. It looks like a secret meeting. Not that secret, I guess. Okay, so we should try to find out what's going on over there before making a new move. Gentlemen? Our plan is postponed. Здравствуйте, мои зрители. Мы продолжаем Киди игру Operation Flashpoint Resistance. В этой миссии мы должны будем подслушать разговор русских офицеров. Даже незаметно проникнуть в ферму эту. Это нужно заметить. Так, никого не убивать, никто не должен нас замечать. Так, что мы тут можем взять? Ну, тут оружие, в принципе, вообще не нужно нам. Ладно, начнем. Потихонечку подберемся к дому. Следим за охраной, главное. Это самые главные бичи вот этой миссии. Где-нибудь так подбегаем. И тут два вроде бы патруля. Так, надо ползком подбираться к этой базе. Главное ползком.
Окей. БМПшка еще где-то ездит. Ползком главное все. Так-то шансы, что нас заметят, уменьшаются в 5 раз. Задом к нам идут, это хорошо. Нам. Ну и ладно, до темноты, вечером, какая разница. Опять они ко мне идут. Может их подождать, пока они пройдут. Это, конечно, плохо, что они прямо ко мне лицом. Особенно вот этот, который на меня смотрит сейчас. Так он, наверное, ему сказал, что-то заметил. Нет, он сказал, показалось. Я же умею читать по губам. Нет, он до сих пор на меня смотрит. Наверное, что-то заметил. Тир, этот что-то заметил. Нет, ну видите? Наверное, опять ему показалось. Он так про себя думает, что ему показалось просто. На самом деле он видит все. Зачем там фонари включены в машине, тоже не понимаю. Так, куда? Обратно, что ли? Так, один стоит вообще. Вот, возвращается. Это главная проблема в этой миссии, эти патрули. Как-то их надо умудриться обойти. Ну вот, идеальный шанс. Они уходят за угол. Я как раз ползком быстрым направляюсь в эту дырку в стене, чтобы подслушать их разговор. Никто не видит. Так, это очень ответственный момент, надо сохраниться. Сейчас главное не спалиться. Прям в этом дворе. Пролезаем. Жир. Ракету надо было убрать, то спалю сейчас. Вот, все. Последняя машина уйдет с секретной базы в заброшенной деревне возле озера. Танки там не нужны. Соберите взвод к 9:30 и выступайте к северу. Well, this is cozy. Да уж, любопытно. Только не обязательно это было говорить вслух. Такой вот совет. Черт. Эй, ты! Что ты там делаешь? Я? Ой, блин. Думал, это не мне сказали. Черт, он. Главное, не должен сказать, эй, ты, что ты там делаешь? Это главная цель миссии. Так, вот сюда. Все. Последняя машина уйдет с секретной базы в заброшенной деревне возле озера.
Танки там не нужны. Соберите взвод к половине десятого и выступайте к северу. В дом бы зашли чуток. Well, this is cozy. Лин. Так, надо бы не двигаться, не двигаемся. Так. Блин. Напряженная ситуация. Я в кусте, вы меня не видите. Особенно ты последний. Обманываем, обманываем. О боже ж ты мой. Как же это было страхово. Так, сейчас надо главное по-быстренькому в безопасную точку отправиться и там встать. Кустик. Я кустик, вовсе не партизан. И еще эти вылупились. Чего все вылупились-то, а? Никогда не видели землю, что ли? Это, конечно, шучу. Чего уж это... Так и должно быть. Слишком опасно. Голая земля практически. Я тут хожу, валяюсь. Ладно, скоро это кончится. Кустику. Во, отличное место. Здесь ты меня точно не запалит. Так вот, значит, по этим кустам пойду. Отлично, пока что все хорошо. Немножечко ускорим время. Так. Ну, я вроде бы в безопасности уже тут. Отсюда я стартовал, считайте. И вот она, точка рандеву. Блин, вообще просто. О, наконец-то. Давай, вези меня. Опа. Вот и все. Все выполнено. Без сучка, без задоринки, никто не убит, ничего.